Куда она идет? Это чье? Козлы. Козлы. Это дикие козлы, что ли, след? Вот смотрите, козлы какие-то. Ужас. Эй, смотри на меня так. И козлиха там белая. Травки забежали пожевать. На меня так не смотри. Меня так не смотри. Козел. Козел, на меня так не смотри. Ты же думаешь, забодаю. Ну вот, козлы какие-то.